до гуртожитку у Груні. Люди можуть жити необмежений час, адже частину витрат оплачує громада, а частина компенсації з державного бюджету. Це вже скільки тут живете? Ну, я вважаю, це з 10 січня. У мене розрушено велике піцерівки житло. Там пограничне село, там ніколи не дадуть нормально жити. Де немає е, почти, де немає лікарні, де немає нічого. А тут шукали варианты какие Нет, еще только начинаем. Сейчас нас уже не кормят. Дают, кормили где-то месяца два, а сейчас дают просто кое-какие продукты. Вот на базар идешь, ничего не брал, пришел, тысячи нет. А мы получаем вместе с переселенцами пять тысяч. Я вынуждена буду, чтобы здесь не жить постоянно. Это временный вариант. Хотелось бы найти где-то какой-то так небольшой бы домик, и тут поселиться.